Всем привет, с вами как обычно Матвей. Да, как вы прочитали по названию, сегодня мы будем играть в метель, но не только, да. Сегодня мы выясним, почему я в ролике по метели, где проходил все главы, кстати, если не смотрели, то вернитесь на тот ролик, посмотрите и возвращайтесь сюда, на этот ролик. Короче, я не знал, что я могу получить маску рваный мешок. Да, она так называется, маска рваный мешок для маньяка. Знаете, это, оказывается, можно получить, если ты пройдешь первую главу меньше 5 минут 33 секунд, тогда ты вот эту главу, тогда ты получишь эту маску. Реально. Я и не знал. Да, давайте я вам покажу, как можно проходить. Смотрите, давайте. Нам нужно, чтобы у нас попался респаун, чтобы молоток был вот здесь. Но он не здесь. Делаем такой респаун. Давай. Нету. Так, когда он появится-то? Давай. Нету. Так, а где он тогда? Кстати, можно, если он там тоже засов появится, можно и так. Давай. О, засов на дереве. Ой, на дереве. Появился засов вот тут вот. Этот респаун я тоже знаю. Берем. Идем сюда. Стоп, ящик с замком. Так, надо вспоминать. Это вот сюда. Твою же мать. Давай. Да, нет, надо быстро. Ладно. Давай. Нужно поскорее вернуться в клетку. Оп, все. Смотрим сразу рекламу и потом бежим в клетку. Ждем. Ждем. Дождались? Все, идем. Чтобы он не заметил, что его вылезал из клетки. Не заметит он. Он не заметит. Так, я, наверное, все. Да, вроде бы все. Ну. Так, погоди-ка. Кстати, можно ходить, и маньяк не накажет. Что-то здесь не так. Да, здесь что-то не так. Все, что я делал, я только пытался пролезть в эту щель, чтобы выбраться. Но у меня получилось по-другому. Через дверь все-таки, а не через щель. Давай. Глазодер. Глазодер тут. Часть кирки. Так, идем сюда. Оп. Снимаем, надеваем. Палка. Берем кирку. Стоп, а где шпилька? А вот. Я думал, что это там. Ну ладно. Давай. Берем. Давай. Ну отодвинься ты. Отодвигайся. Так, все, нашумели. Бери, закрывай, выключай. Все, идем сюда. Кстати, можно открывать, закрывать. Ладно. Последнюю секунду открою, последнюю секунду закрою. Ладно. Давай. О, сразу принес. А можно взять? Можно? Мне кажется, можно. Погоди. Вообще, что там будет-то? Что там будет? Кстати, открыть нельзя. Это тоже нельзя.
Давай. Видимо, показалось. Так, отвертка. Берем. Так, под крышкой унитаза что? Болторез. Тут ничего. Тут рычаг. Все, идем, шумим. Отключаем. Лифт вызываем. Зачем-то Забыл. дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Забыл. Все, засов стоит. Чего, что ты тут делаешь? Тебя раньше тут не было. Не было тебя тут раньше. Ладно. Давай. Смотрите, прикол. Мы сейчас не будем до конца ехать. А смотрите, как мы сделаем. Давай, залазим. Залезай. Ну, залезь. Залезай. Давай. Быстрее. Не, ага. Где ты, черт возьми? Вот, смотрите, как можно получить. Смотрите. Идем сюда. Вот, смотрите, вот так вот и можно получить. Мы прошли это за 4 минуты 29 секунд. Если мы пройдем меньше 5 минут 33 секунд, тогда мы получим эту маску, если меньше. Да, я вот прошел, но не получил, потому что я получил ее в ролике, где мы проходили все главы. Напоминаю, еще раз посмотрите. Ну и ролик подошел к концу. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, не забывайте нажимать на колокольчик. Ну и всем пока-пока.